Запрошує гостей. Що ж, літо добігає кінця, а ви ще не були у відпустці. А от і добре, адже у оксамитовому сезоні на морі за кордоном ви можете відпочити майже задарма. Не вірите? Дивіться. Щоранку на каналі 1+,1 плюс один. Аромоксами якобс. Запрошує гостей. оксамитовий сезон у розпалі, тож відпочити нині можна саме по гарячих путівках. Ціни на відпочинок за кордоном загалом поменшали на 30%. Експерти пояснюють, здешевшення виникло через конкуренцію між країнами. Греція, Туреччина, Єгипет цим клієнта уже не здивуєш. Туроператори на часок оксамитового сезону беруть відпочивальника екзотикою. Наприклад, пропонують поніжитися на пляжах Румунії або прогулятися гірськими масивами сонячної Грузії. До топ курортних країн також потрапили Угорщина та Чехія з численними фестивалями, концертами та міжнародними івентами продовжують набирати популярності наприкінці сезону 2012. Хорватія та Болгарія. Щоранку на каналі Один плюс один. Аромок самит Якобс. Запрошує гостей. Каву, який має такий аромат, можна назвати тільки аромоксами. І у нас в гостях експерт з турбізнесу е Ольга Юрикова. Олю. Доброго ранку. Доброго ранку. Прошу, будь ласка. Ми говоримо про те, що можна сьогодні відпочити. Не сьогодні, а взагалі у бархатному у ваксаметовому сезоні у країнах Європи. І ціни на путівки дешевшають. Багато знижок там, зокрема, Болгарії, Хорватії, які ще у нас там. Да, действительно, в бархатный сезон. В Турция. Да, так. Да. Идет понижение стоимости на туристические продукты. Можно ехать смело до конца сентября месяца. Это три страны, как Черногория, Хорватия, Болгарию можно рассматривать. Цены на путевки от 250 евро с авиаперелетом. Поэтому добро пожаловать в такие страны. На Болярские острова, Испанию, Италию можно ехать до конца октября месяца. Mm -hmm. вот. Ну, как бы Турцию никто не отменял. <laughs> вот. В Турцию, пожалуйста, до конца октября месяца, в прекрасный бархатный сезон. <laughs> а где вы, власное, начинаете, Оль? А, ну, вы знаете, дело в том, что в зависимости с кем я <смех>, отдыхаю, с кем, например. Ну, в, в принципе, если я еду с семьей и с детьми, то uh -huh. однозначно я выбираю Турцию. А, питание все включено, когда ребенок а, не просит, что купить. где купить. А он на территории отеля, и как бы его все устраивает. Там полный сервис, и, и аквапарк тебе, и бассейн, и пляж прекрасный. Вот, и тогда да, и тогда это Турция. Если вдвоем с мужем, то однозначно Европа. Є речі, які ніколи не набридають, такі як приготування щоранку чашки ромоксамитової кави. Долучайтеся до нашої розмови. в Телефон прямого ефіру 494-1194. У нас в гостях Ольга Юрикова, эксперт из турбизнеса. Оль, а, припустим, вот, оксамитовый сезон. У Європі какие моря теплые? Средиземное море. Средиземное море, э, можно смело ехать в Грецию, э, ну как бы там э, Средиземное море это островная часть, угу. э, можно рассматривать отдых э, на материковой части, Игейское побережье, э, тоже до конца октября месяца, пожалуйста. А если брать Грецию, сколько стоит в этом пропускному пересеченному гражданину такой отдых? Понимаете, как все зависит от уровня размещения, типа питания и количества пребывания дней. В принципе, цены варьируются ну, порядка трехсот пятидесяти евро на человека на неделю. Отель три звездочки питание, завтрак, ужин. Mm -hmm. Если уже э, как бы люди хотят э, рассматривать более э, ну, высокого класса категории отелей, там 4-5 звезд, соответственно, цена может повышаться до 600 евро на человека. Это вот бархатный сезон. Наша глядача начать цифры, так? Вот, да. припустим, у меня есть 200 евро. через смогу я на 200 евро сегодня поехать в Оксамитовый сезон, припустим, в ту же Грецию, або Македонию, або в, в Хорватию, э, не знаю, там, Италию, Испанию? Вы знаете, дело в том, что визовые страны плюс к 200 евро нужно будет добавить еще на консульский сбор. Для того, чтобы получить визу, а, ну, на 200 ну, сколько, евро. А, смотрите, значит, если это Греция, 35 евро консульский сбор. До, э... до, до моих 200, да, да, до до ваших 200. Так, уже 235. Да, 235. Если Болгария, это 57 евро консульский сбор. А вот это уже 257 евро. В принципе, 200 евро э, можно будет себе позволить отдых, э, но это будет э, проезд на автобусе. <реш> Если человек готов поехать, например, в Болгарию и потратить на переезд 24 часа, ну он в принципе физически готов к такому переезду, то почему бы и нет? Он спокойно в 200 евро может вложиться на свое путешествие. Если же человек хочет рассматривать хотя бы авиаперелет, то нужно иметь на 100 евро больше. <реш> а какие наивысшие скидки в Украинах, В каких странах? Болгария. Тем, да. Там, там до да, 300 я знаю. Да, значит. да, да. Ну, Болгария, сейчас вам говорю, с ави... сейчас сравнялись цены: вот авиаперелет и проезд на автобусе буквально 250 евро на человека на неделю стоит отдохнуть в Болгарии. А, ближе, смотрите, начиная где-то с 15 сентября, начнется угу. понижение цены на Турцію а, можна будет попасть потрапити... Тобто, якщо зараз ми їдемо, ми краще їхати в Болгарію, так потім з 15 вересня ті, хто збирається у відпустку, їде в Турцію. Так? Можна їхати в Турцію, там знижки теж починаються. Да, на, да, да, сезон. Да, да. Бархатний сезон, якраз, раз, идет пониження стоїмості, Турція будет где-то до конца октября, можна спокойно туди поїхати отдохнуть. Ну і соответственно по приємній ціні. Глядач у нас на зв'язку. Алло! Алло! Щоранку на каналі один плюс один. А ромак самоліткавий запрошує гостей. Уявляю, як такою ранньою-ранньою можна обійтися без чашечки ароматного Якобс монарх Алло, ми вас слухаємо. Алло, добрий день. Доброго а скільки, ранку. А скільки буде коштувати прийти у Туреччині по всім достопримечательностям, пішки там? Ще раз, я припрошую. Екскурсіонна як... програма. Я поняла. Все вы места, так правильно? Да. В Турции. Э, в Турции. Я поняла. Как бы э, Турция многолика, очень огромная. Есть Средиземное море, есть Эгейское море. Смотря, что рассматривать. А вот, э, ну по крайней мере, э, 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 ну такая знаменитая экскурсия по, по Мукале, э, ну порядок цены 70 долларов на человека. Вот, до речи про экскурсии, э, какие наименьшие цены и какие наивысшие? У межах ценовой политики какой там? Меньше и выше цена О, Ну, цены варьируются в зависимости какого типа экскурсия От 25 долларов. и если Це на одну людину? На одного человека, да. да. От 25 долларов и до 300 долларов в зависимости какого плана экскурсия Если, например, с Турции полететь на экскурсию в Израиль, соответственно, это mm. будет цена 300 долларов. Если же поехать просто на яхте на дискотеку в море, то это будет 25 долларов. А, если поехать на экскурсию по Мукале на один день, это 70 долларов, а если еще с ночевкой, то, соответственно, это немножечко другая цена. Так, вот, значит. поэтому... У нас есть еще глядач, алло! Щуранку на канале Один Плюс Один, а Ромак запрошу Якобс запрошует гостей. Алло! Доброго дня! Доброго дня! Меня зовут Людмила. Людмила Я хочу задать такое вопрос про Польшу. Какая цена сейчас визы и какие самые интересные места можно поглядеть, возвращаясь в Польшу? Спасибо. А, смотрите, Людмила, в принципе консульский сбор составляет а, 35 евро. А, рекомендую, если вы хотите посетить Польшу, но я просто не знаю, на, на какое количество дней Людмила хочет поехать, а, прекрасный, потрясающий город Краков, начните с него. А вот. Ну потім всі останні достопримічательності. Олю, дякую, що завітали. Дякую за цікаву і корисну інформацію. Е, тим, хто збирається на відпочинок, звичайно, вдалого відпочинка, вдалого бархотного сезону і звичайно кохання і щастя. Оксами того суда, і е, хай вам щастить у вашій відпустці. Олю, дякуємо, дякую, що завітали. Так, да, все доброго.